Всем привет! Сегодня видео посвящено ремонту автомобиля. Методом проб и ошибок было выяснено, что на данном двигателе HDI 2.0 2000 года выпуска засвистел какой-то из узлов. Вот имеется характерный писк такой свистящий. Сейчас будем смотреть, что у нас. Для того, чтобы выяснить, ремень ли или механизм ГРМ или агрегаты, был сброшен ремень привода агрегатов вот таким вот ключиком накидным на 15, вот сбрасывается натяжной ролик, вот так вот поднимается кверху, вот снимается ремень. Ну, вот какой звук без ремня агрегатов. Соответственно, предполагал, что помпа водяная где-то шумит. Нет, помпа водяная, ремень ГРМ, механизмы, все в порядке. Значит, смотрим узлы агрегатов. Значит, проблема у нас возникла вот здесь вот. Подшипник, на котором вращается шкив привода, он уже мало того, что разболтался, и при нажатии на него, резком вращении, он начинает свистеть. Значит, для снятия компрессора кондиционера надо открутить 4 болта. Первый болт шестигранник на 8 здесь, второй болт шестигранник на 8 вот он, чуть выше, пальцем на него показываю. Снять фишку с разъема электромагнитной муфты, и спереди здесь вот имеются два болта на 16. Два болта. Сейчас. Вот один болт на 16, и сверху выше находится еще один болт на 16. Эти 4 болта откручиваются, снимается насос компрессора кондиционеров. Фреон стравливать нет необходимости. Подшипник сам поменяется с торцевой части без проблем. Смотрим дальше. Значит, вот 4-й болт, на нем висит ключ на 16. Для того, чтобы выкрутить, необходимо расслабить, а лучше выкрутить и ролик натяжной привода агрегатов. Потом кондиционер, насос кондиционера, компрессор снимается вниз. Вот кондиционера, компрессор опустился вниз. Я взял головку на 14 и от болгарки ключ для фиксации самой шайбы, планшайбы вот этой вот. Вот, и таким образом они у меня начали вращаться. Итак, головкой на 14 откручивается гайка осевая, фиксирует планшайбу обыкновенная от болгарки. Ключ для снятия головок вот так вот ставится и откручивается, снимается от руки со шлицов. Вот это вот муфта, достается гаечка, снимается стопорное кольцо разжимным стопорным инструментом, съемником для стопорных колец. Дальше устанавливается съемник для подшипников через втулку. В корпус компрессора, и вращая
мы снимаем ее. Снимается она от руки. В принципе, проблем никаких не возникает. Даже ключа брать не обязательно. Вот, едем дальше. Ну, вот мы на самом электромагните. Вот риски, когда пробегает сам шкив, то внутренней стороной, вот здесь вот, он цепляет, создает звон. Ну и понятно, что проблема вот в этом подшипнике, его надо заказывать и менять. Все, пока меняем.